Ну что не так? Объясните мне, пожалуйста, что не так? Столько звонков было просто немерено. Но Дым-Дымыч все еще у меня. Да, как вы видите, Дым-Дымыч у нас породистый парень. Дым-Дымыч у меня из Таджикистана. Парень породистый, купили. Ну вот да, имеем вот эту вот проблемку породную. Ну да, 2 раза в год придется давать таблеточки, следить за этим. Но, к сожалению, вот так. Ну что ж, парню, у меня в приюте, что ли, всю жизнь жить? Или все-таки он поедет к кому-то?